Жили-были на свете краски. Привет, я Красная Краска. Я очень люблю бегать, прыгать и обучать. А я Желтая Краска, веселая, ласковая, как солнышко. Я Краска Синяя, активная и спортивная. Краски очень дружили и любили играть в мяч. Побежали Желтая и Красная Краска за мячом и столкнулись. Да так сильно, что перемешались, и появилась Оранжевая Краска. Ура! У нас появилась еще одна подружка, Оранжевая Краска. И тут появилась Тучка. Смотрите, какая красивая капелька падает. Привет! Я Голубая Краска, нежная и легкая. Дождь стал сильнее, все краски побежали домой. А Синяя и Красная Краска решили переждать грозу под большим дубом. Дождь был очень сильный, и краски до нитки промокли. И вдруг они увидели, что с ними кто-то рядом стоит. А ты кто такая? А я Фиолетовая Краска. Я появилась, когда вы смешались. И краски побежали в домик рассказывать прекрасную новость. А дома краски все вместе пили чай с лимоном. А когда время пришло собираться домой, краски стали прощаться. Желтая краска крепко обняла синюю, и появилась зеленая краска. Друзья, мы вместе можем нарисовать настоящую радугу. Все краски вместе стали рисовать радугу и петь песенку. Краски сегодня ужасно устали, радугу в небе они рисовали. Долго трудились над радугой краски, радуга вышла красивой, как сказки. Вся разноцветная, вот красота, ты полюбуйся, какие цвета!